Всем привет, с вами Мадяр, и сегодня я буду петь песню, да, это моя крутая битва, да, я люблю петь песню, потому что это песня, я люблю петь песню, даже подушка не устоит за этим, да, я татую, это рэп-битва, да, я сейчас буду лежать, да, это было круто, и я устроил сумасшедшую, да, потому что я сошел с ума, да, я сошел с ума, начал бить подушку, я сошел с ума, я начал бить подушку, сошел с ума, я сошел с ума, потому что из меня вышел. Надо было подумать о своей котенка, потому что это котенок мой любимый. Я его загладил и пусть убежит.